Ты, наверное, слышал о Нидерландах, но я тебе гарантирую, такой Голландию ты еще не видел. За велосипедами, ветряными мельницами красивыми, девушками и полями тюльпанов скрывается страна, полная тайн, контрастов и историй, которые звучат как вымысел, но это абсолютная правда. Сегодня ты узнаешь такие невероятные факты о Голландии, от которых у тебя точно отвиснет челюсть. А в конце одна тайна, скрытая под водой, о которой почти никто не решается говорить вслух. Ты готов? Факт 1. Король, который тайно управлял самолетом, и никто не замечал. Представь себе обычный рейс. Ты садишься в кресло, пристегиваешь ремень, стюардесса улыбается и говорит: «Желаем вам приятного полета». Все кажется обычным. Но ты даже не догадываешься, кто сидит в кабине. Пилотов. Король. Настоящий. Да, это не шутка. Это реальность. Больше 20 лет король Нидерландов Вильям Александр тайно работал вторым пилотом на рейсах авиакомпании КЛМ, и большинство пассажиров даже не подозревали, кто находится за штурвалом. Официально он был просто копилотом формы. Протокол. Работа, как у всех, но за микрофоном человек, который правит страной. Почему он это делал? По его словам, небо – это его место тишины. Там его не зовут «Ваше Величество». Там он не дает интервью, не подписывает указы и не решает судьбы. Там он просто летает, цитата самого короля. Там, в воздухе, я чувствую свободу. Это единственное место, где я могу полностью отключиться от всего. А ты можешь представить, что президент или король твоей страны спокойно ведет самолет, пока ты в кресле 18Б смотришь кино. Напиши в комментариях, кого из лидеров ты хотел бы увидеть в неожиданной профессии, но не спеши уходить. Дальше еще интереснее, потому что в следующем факте мы поговорим о стране, где разрешено то, что в других странах до сих пор запрещено, и при этом уровень безопасности один из самых высоких в мире. Звучит как парадокс, тогда подожди и смотри дальше. Ты с нами? Факт 2. Страна, где закрывают тюрьмы, потому что некого сажать. В мире, где многие страны страдают от переполненных тюрем, Нидерланды решили пойти против логики. Знаешь, что они сделали? Начали закрывать тюрьмы. И нет, ты не ослышался. Они действительно закрывают камеры, потому что заключенных просто не хватает. За последние годы десятки исправительных учреждений были закрыты. Некоторые превратили в культурные центры, другие – в отели. Представь, ты ложишься спать в комнате, где раньше спали преступники. А теперь белые простыни, завтрак с кофе. И ресепшн с улыбкой. Как такое стало возможным? Ответ в 3 словах. Профилактика, образование и реабилитация. Вместо того, чтобы только наказывать, государство вложилось в возможности, психологическую помощь и социальные программы. И результат не заставил себя ждать, уровень повторных преступлений резко упал. А с ним и общий уровень преступности. Итог – пустые камеры, закрытые двери, тишина там, где раньше был крик. А теперь подумай, сколько стран могли бы взять с этого пример? Можно ли вообще представить, что справедливость – это не наказание, а путь назад к жизни? И ты смог бы провести ночь в отеле, который раньше был тюрьмой, или такие стены вызывают у тебя тревогу? Напиши в комментариях. Твой взгляд может запустить интересную дискуссию. А теперь держись крепче. Дальше будет факт, от которого у тебя изменится взгляд на Голландию навсегда. Ты заметишь то, чего раньше просто не замечал. Ты с нами? Факт 3. Где свобода – это правило. И порядок тоже. Представь себе страну, где разрешено многое. Где однополые браки были узаконены раньше, чем почти везде в мире. И ты, наверное, подумаешь, наверное, там полный хаос. Но правда в том, что все наоборот. Нидерланды считаются одной из самых свободных стран мира, но при этом одной из самых организованных, безопасных и образованных. Как такое возможно? В Нидерландах свободу не путают с вседозволенностью. Она воспринимается как личная ответственность. Государство дает права, а граждане берут на себя обязанности, которые с ними идут. Хочешь покурить кое-что? Можно, но по правилам. Хочешь зарабатывать телом? Можно, но с защитой, налогами и уважением к себе. Хочешь жениться на том, кого любишь? Можно, без страха, осуждения и бюрократии. Что в итоге? Общество, в котором дышит терпимость, но при этом ценится уважение. Где разные приняты, но жестокости нет. И знаешь, что поражает? Уровень образования очень высокий, преступность низкая, а люди говорят: «Здесь я чувствую себя по-настоящему свободным». А ты как думаешь, сработало?
Бы такая модель в твоей стране. Или Нидерланды – это особый случай. Напиши в комментариях, интересно узнать, как ты видишь этот баланс между свободой и порядком. Но это еще не все, потому что дальше мы попадем в место, где дома плавают. Да, они поднимаются и опускаются. Вместе с водои полностью переворачивают представление о современной архитектуре. Ты просто обязан это увидеть. Идем дальше. Факт 4. Дома, которые плавают и двигаются вместе с водой. В большинстве стран, когда вода поднимается, остается только бежать. Но в Нидерландах бегут не все. Там те плавают. Да-да, это не фантастика. В Нидерландах построены целые кварталы плавучих домов, которые поднимаются и опускаются вместе с уровнем воды. Звучит как научная фантастика. А на самом деле это уже настоящее, и оно работает. Эти дома держатся на легком бетонном основании, закрепленном на гибких сваях, которые позволяют им двигаться вверх и вниз, не теряя устойчивости. Канал наполняется, дом поднимается, вода уходит. Дом мягко опускается обратно, без паники, без эвакуации, без бедствия. И что особенно круто? Эти дома не просто функциональны, они красивые и экологичные. Современный дизайн, солнечные панели, сбор дождевой воды – каждый дом как умная автономная экосистема. Но зачем все это? Потому что страна живет под постоянной угрозой наводнений. И, как мы уже знаем, в Нидерландах предпочитают адаптироваться, а не убегать. Это доказательство того, что даже то, что кажется невозможным, можно превратить в решение, если есть смелость и воображение. А теперь представь, ты бы смог жить в доме, который плавает. Спать спокойно, зная, что если вода поднимется, твой дом поднимется вместе с ней. Напиши в комментариях, хочешь ли ты попробовать такой футуристический опыт. А если ты думаешь, что это впечатляет, то подожди, пока не узнаешь, что самый узнаваемый символ Голландии – тюльпан. Вообще-то не из Голландии. И когда-то одна такая луковица стоила дороже целого дома. Готов узнать, как это возможно. Факт 5. Цветок, который стал манией и едва не обрушил экономику, когда ты видишь тюльпан. Сразу вспоминаешь Нидерланды, не так ли? Поля. Всех цветов радуги. Легкий ветерок и идеальные ряды цветов, покачивающихся на ветру. Но знаешь, чего многие не знают? Тюльпаны вообще не из Голландии. Они пришли из Турции и появились в Нидерландах примерно в XVI веке. И именно там началась магия и настоящее безумие, необычное. Красота тюльпанов произвела фурор среди знати и торговцев. Из обычного цветка он превратился в предмет желания. А что происходит, когда желание становится одержимостью? Экономика сходит с ума. Во времена тюльпаномании в XVII веке одна редкая луковица могла стоить дороже дома. Да-да, один единственный. Тюльпан был равен особняку в Амстердаме. Люди продавали земли, наследство и даже свои дома, чтобы вложиться в цветы, в надежде перепродать их и разбогатеть. Но, как и любая пузырящаяся мода, все однажды лопается. Когда пузырь лопнул, многие остались на улице, в буквальном смысле, с завядшей луковицей в руках. А теперь скажи ты, видел когда-нибудь, как что-то простое превращается в массовое безумие? Напиши в комментариях, какие моды ты помнишь, которые зашли слишком далеко. Факт 6. Страна, которая бросила вызов океану. Представь, что ты живешь там, где океан каждый день пытается тебя поглотить. Нет. Это не метафора, это реальность в Нидерландах. Больше 1/3 страны находится ниже уровня моря. Да-да, ниже. Только вдумайся, жутковато. Правда? Но вместо того, чтобы спасаться, голландцы решили бороться. Они построили одну из самых масштабных инженерных систем в истории дамбы, шлюзы, подвижные барьеры, сплошная защита от самых страшных штормов. И это еще не все. Они не просто защитили свои города, они создали сушу там, где раньше был океан. Польдер за польдером они осушали воду и превращали ее в дома, поля и даже аэропорты. Да-да, ты не ослышался. Аэропорт. Схипхол, один из самых загруженных в Европе, расположен на 4 метра ниже уровня моря. Ты взлетаешь с места, которое вообще-то должно быть под водой, а все работает как часы. Это как будто Голландия каждый день говорит океану: «Давай, мы готовы». А теперь скажи честно, ты бы смог жить в стране, которая каждый день бросает вызов самой разрушительной силе природы? Пиши в комментариях, интересно узнать твое мнение. Факт 6. Страна, которая бросила вызов океану. Представь, что ты живешь там, где океан каждый день пытается тебя поглотить. Нет, это не метафора,
Это реальность в Нидерландах. Больше 1/3 страны находится ниже уровня моря. Да, ниже. Только вдумайся. Жутковато, правда? Но вместо того, чтобы спасаться, голландцы решили бороться. Они построили одну из самых масштабных инженерных систем в истории дамбы. Шлюзы, подвижные барьеры, сплошная защита от самых страшных штормов. И это еще не все. Они не просто защитили свои города, они создали сушу там, где раньше был океан. Польдер за польдером они осушали воду и превращали ее в дома, поля и даже аэропорты. Да, ты не ослышался. Аэропорт Схипхол, один из самых загруженных в Европе, расположен на 4 метра ниже уровня моря. Ты взлетаешь с места, которое вообще-то должно быть под водой. А все работает как часы. Это как будто Голландия каждый день говорит океану: «Давай, мы готовы». А теперь скажи честно, ты бы смог жить в стране, которая каждый день бросает вызов самой разрушительной силе природы? Пиши в комментариях. Интересно узнать твое мнение. Факт 7. Земля, где велосипеды живут и тонут в каналах Когда. Ты думаешь о Нидерландах. Какая картинка первой приходит тебе в голову? Скорее всего, кто-то едет на велосипеде, в корзинке цветы, ветер играет в волосах, все спокойно и красиво. И это неспроста. В Голландии больше велосипедов, чем людей. Да, ты не ослышался. Велосипедов больше, чем людей. Они не просто транспорт. Они часть культуры. Дети ездят на них в школу, пожилые – в магазин. Бизнесмены в костюмах крутят педали по делам. Но теперь самое странное. И в то же время удивительное. Каждый год из каналов Амстердама вытаскивают от 12 до 15 тысяч велосипедов. Да, ты не ослышался, тысячи утонувших велосипедов. Будто сама страна возвращает их обратно. Из воды к людям. Почему так происходит? Однозначного ответа нет. Часть – случайность. Часть – вандализм. А кто-то всерьез говорит: в ночи велосипеды сами исчезают. Будто дух. Города затягивает их в воду. Это странно. Это поэтично. Это очень по-голландски. А теперь скажи, если бы у тебя был велосипед в Амстердаме, что бы ты сделал, чтобы он не стал легендой на дне канала? Пиши в комментариях, посмеемся или поплачем вместе. Но не уходи, потому что дальше еще более невероятное. Следующий факт перенесет нас туда, где искусство и смерть объединились. Там даже могилы рассказывают истории. И ты точно будешь удивлен. Готов? Факт 8. ГДЕ «Смерть» стало искусством. Буквально во многих странах кладбища. Это места тишины и скорби. Места, где боль выражается холодными надгробиями и повторяющимися словами. Но в Нидерландах есть кладбище, где прощание стало актом творчества. Кладбище, где смерть превратилась в искусство. Мы говорим о кладбище Зоргвлит в Амстердаме. Месте настолько необычном, что оно больше похоже на музей под открытым небом. Здесь нет стандартных надгробий. Каждая со своей формой, цветом и стилем. Современные скульптуры, фонтаны, скамейки с цитатами поэтов, ржавые железные велосипеды и даже интерактивные памятники, созданные друзьями и семьей. Здесь хоронят не просто тело. Здесь отдают дань целой жизни, с любовью, свободой и воображением. Самое трогательное – некоторые могилы рассказывают истории без слов. Скульптура ребенка, лежащего на книгах, мраморная собака рядом с хозяйкой, каменная дверь, приоткрытая, словно говорит: «Он не ушел, он просто перешел на другую сторону». В Нидерландах смерть не табу. Это часть жизни, которая может быть красивой, глубокой и вдохновляющей. А ты как думаешь, хотел бы, чтобы тебя помнили через произведение искусства? Каким бы был твой памятник? Напиши в комментариях. Очень интересно, как ты видишь свою память в вечности. Но готовься, потому что следующий факт поведет нас под землю, в тайные проходы, спрятанные туннели и двери, которые открываются только тем, кто знает, где искать. Нидерланды. Скрывают не только цветы, они хранят истории под землей. Пойдем? Факт 9. Секретнее подземнее переход и истории. Погребеннее под нашими ногами ты когда-нибудь гулял по красивому городу, даже не догадываясь, что находится у тебя под ногами. В Нидерландах, особенно в таких городах, как Амстердам и Утрехт, под землей прячутся не только трубы и фундаменты, но и забытые истории туннели. Тайные комнаты, подземные коридоры. Некоторые появились еще в Средневековье.
Другие использовались во времена войн, преследований и даже контрабанды. Многие из этих переходов были путями спасения для евреев во время Второй мировой войны. Некоторые соединяли дома знатных людей, создавая целые подземные сети, которые никто и не подозревал. Сегодня часть этих проходов уже открыта. Но многие до сих пор остаются запечатанными, закрытыми старыми, заржавевшими дверями, засыпанными слоями времени и молчания. Археологи уверены, что некоторые из них все еще хранят рукописи, редкие предметы, а может быть даже политические тайны. Но доступ туда ограничен. Некоторые двери не открывались столетиями. А самое любопытное, местные жители рассказывают, что в дождливые ночи можно услышать звуки из-под земли. Треск. Шепот или это просто легенды, а ты бы рискнул зайти в темный туннель с одной лишь фонариком в руке, не зная, куда он ведет? Пиши в комментариях, стал бы ты археологом на свой страх и риск, или позволил бы прошлому спокойно спать, но не уходи. Потому что следующий, финальный факт – это погружение, буквально, туда, где целые деревни ушли под воду, и до сих пор, по слухам, под водой звенят колокола. Последний факт, последняя тайна, и, возможно, самое тревожное. Готов? Факт 10. Затопление деревни и колокола. Звенящие под водой в Нидерландах борьба с морем. Древняя, но не всегда победоносная. За мощными дамбами и продуманными инженерными системами скрыта другая сторона истории. Целые деревни, исчезнувшие под водой. В XIV веке Северное море затопило низменные земли, поглотив деревни, церкви, поля. Дома были снесены безжалостными волнами, целые семьи исчезли за одну ночь, и, что осталась, тишина и легенды. Сегодня, в дни очень низких приливов, можно увидеть остатки, фундаменты из камня, предметы, выловленные рыбаками. А в некоторых прибрежных районах местные говорят о еще более пугающем. Иногда, утверждают они, можно услышать звон колоколов, доносящихся со дна моря. Как будто затонувшие церкви все еще стоят там и звонят для народа, который так и не вернулся. Просто фантазия? Или между временем, водой и памятью действительно что-то осталось? Никто не знает наверняка. Но одно ясно, в Нидерландах прошлое не уходит. Оно всплывает, шепчет и остается с нами. А теперь скажи, какой из этих 10 фактов тебя поразил больше всего? Что тебя удивило, заставило задуматься? Или даже мурашки пробежали по коже? Пиши в комментариях. Мне очень интересно, что тебя впечатлило в этом путешествии. И если ты дочитал до этого места, значит, ты точно любишь необычные истории. Так что ставь лайк, делись этим видео с теми, кто любит путешествовать с помощью разума, и подписывайся на канал. Ведь мир совсем не такой, каким кажется на первый взгляд. Увидимся в следующем путешествии.